Перестань, перестань плакать, человеческий котенок. Темнота еще никому не вредила. А я думаю, ты тоже ушла. Нет, нет, мое время уходить еще не пришло. Мы же договорились 1000 лет назад, что ты не будешь хватать меня за хвост. А я не помню. Ну что ж, придется повторить все сначала. Насторожи ушки и слушай. И вглядывайся, и внимай, и разумей. Это было, это произошло, случилось и приключилось в те давние-давние, в те далекие, доисторические времена. Это было детство Земли. И ей очень нравилось лепить и разрисовывать свои буйные континенты и бурные океаны самыми яркими, самыми звонкими, самыми дикими красками. И в зеленых-призеленых лесах оглушительно распевали чудесные-расчудесные птицы. Весело порхали прекрасные-распрекрасные бабочки. И пряталась тьма всяких животных. И все они были такими дикими, какими бывают только дикие звери. И собака была дикой. Она дрожала от холода и выла от голода в черном-причерном лесу и щелкала белыми зубами. И конь был диким. Он взмахивал дикой гривой над дико высокой травой и грохотал тяжелыми, как гранит, копытами, и скакал, и летел, и мчался, как ветер, по всяким
простором. И корова была дикой. Она лежала в теплой илистой луже у водопоя и всей шкурой дрожала от страшно жуткого шороха в камышах и выставляла клинки длинных-предлинных рогов от всяких-превсяких врагов. Но самой дикой из всех диких животных была кошка. Она гуляла сама по себе, совершенно одна, и в жаркий прекрасный полдень, и в теплый приятный вечер, и в черную чудесную полночь, и помахивала своим диким хвостом, потому что вся эта совершенная дикость земли ей ужасно нравилась. Конечно, мужчина тоже был дикий. В стаде диких животных он бежал на своем 15-м месте, уготованном ему природой по скорости бега. И, конечно, не мог догнать ни зайца, ни лисицу, ни страуса, ни антилопу гну, ни собаку, ни жирафа, ни верблюда, ни слона, ни тем более гепарда, который, как ты знаешь, может бегать со скоростью 120 километров в час. Мужчина был совершенно дикий. Готово. Мужчина был ужасающе дикий. Готово. Мужчина был потрясающе дикий. И, конечно, он навсегда, навеки веков, так и остался бы невероятно, немыслимо, кошмарно диким, если бы не женщина. Мужчина просто окаменел, выронил каменный нож. В общем, повел себя так, как ведут себя все дикие мужчины при виде женщины. Она сказала ему: Мне не нравится твой дикий образ жизни. У тебя ужасно запущенный вид и дурные манеры. Ты, наверное, никогда не умываешься и спишь в куче мокрых листьев. А я подыскала примиленькую сухую пещеру и посыпала пол чистым песочком. И они вместе пошли к пещере. Меж роскошных гренадил и магнолий, цветущих фикусов и олеандров, благоухающей дикой картошки и помидоров. И все-таки это папа и мама.
только доисторические. А? Ну-ка. Ага. А? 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 Перво-наперво мужчина вооружился до зубов и пошел проверить, не спрятался, не притаился ли кто из врагов в темных углах пещеры. Но женщина объяснила ему. Прежде всего, при входе нужно вытереть ноги, милый. Потому что здесь у нас будет дом. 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 Здесь у нас будет семейный очаг. М? А здесь у нас будет спальня. Здесь у нас будут храниться запасы еды. Здорово! А? В доме надо говорить ровным голосом. Этот красный цветок будет нашим лучшим другом. Он будет согревать нас и охранять от диких животных и варить нам вкусную пищу. Осторожно. Ой, больно. Бедный. Что за ужасные манеры? Огонь никогда не следует трогать руками. Пищу нужно тщательно пережевывать. И мужчина впервые в жизни наелся до упаду. А женщина распустила свои густые, как полночь, волосы. И намазала красной глиной лицо и ладони. Это она придумала
Это она сотворила. Это она пропела первое в мире колдовство. О, мой покровитель огонь, ты тихий, когда дремлешь под пеплом. Ты могучий, когда пробуждаешься и разрываешь тьму. О, создатель домашнего очага, дай мне верного друга. Пусть его сердце будет таким же горячим, как у тебя огонь. Пусть его язык будет таким же красным, как у тебя огонь. Пусть он больно кусает моих врагов, как кусаешься ты, защитник огонь. Соединяющий небо с землей. Перед крохотной искрой твоей трепещут великаны деревья. А когда ты выходишь в лес на большую охоту, все дикие звери бегут от тебя. Бегут от тебя. А тем временем там, в мокрых и диких лесах, все дикие животные собрались вместе и смотрели на далекий огонь, пылающий в пещере. И выступил в круг лунного света дикий конь, ударил копытом и сказал: О, друзья мои и враги мои, зачем горит красный цветок в той большой пещере? Чем это нам грозит? Но никто из диких животных не знал ответа. А дикая собака учуяла запах жаркого. Я пойду и увижу, и рассмотрю, и узнаю. Я думаю, это... Я думаю, что это неплохо. Кошка, идем со мной. Не, я кошка. Хожу сама по себе и совсем по другим местам. И дикая собака пошла одна. А кошка сказала себе в усы: мне все равно, где ходить, почему бы и мне не пойти и все увидеть, и все рассмотреть,
и уйти, когда мне захочется. У самого входа в пещеру дикая собака, поддавшись страху, решила уйти назад. Что это? Но волшебный запах жаркого звал ее и приманивал. Что это? Спасибо тебе. Огонь. Дикое создание диких лесов. Чего ты хочешь? О, враг мой и жена врага моего. Чем это так вкусно пахнет в диких лесах? Дикое создание диких лесов. Попробуй. А? Отведай это. М? О, враг мой и жена врага моего, дай мне еще. Помогай моему мужчине охотиться днем и охраняй эту пещеру ночью. И я дам тебе столько вкусных костей, сколько захочешь. Ага, сказала кошка себе в усы. Это очень мудрая женщина. Но она не так мудра, как я. О, друг мой и жена друга моего, днем я буду помогать твоему мужчине охотиться, а ночью я буду охранять твою пещеру. Ага, сказала кошка. Это очень глупая собака. Она еще не раз пожалеет об этом. Бери. Как была зарыта первая кость. И собака впервые в жизни объелась до отвала. А если пузо лопнет? Да вспомнила черные ночи в черном-причерном лесу. Врагу оставить. Как выл от голода и дрожал от холода. Может, припрятать? И она обошла всю пещеру. Попробуй отыщи. И нашла укромный уголок и зарыла последнюю кость. На черный день. Так была зарыта первая кость. Что здесь делает дикая собака? Ее имя теперь не дикая собака, а первый друг. Потому что она всегда и всегда и всегда будет нам другом. Друг. Друг. А? Ну? Бери ее с собой, когда будешь охотиться ради пищи, но не ради забавы.
Ищи, друг, где? Окошко свободно. Сама по себе. Пошла по деревьям, слушая неясные зовы, отзвуки, отклики, вздохи. Посмотри, здесь остались следы диких животных. А если знать снежную грамоту, можно отгадать все, что написано в белой книге природы. Собака бежит по снегу, читает белую книгу. В книге следы, это буквы. А звери, это слова. В книге живая душа. Угадай, собака, кто оставил эту ровную тоненькую строчку на пушистом снегу? Это мышка. Спряталась в норку. Кто выписывал хитроумный вензеляр в чистом поле? Это заяц. Сделал сметку. На тонком масте кто подписался крестом, исчез. Ворона улетела. Тут кто-то такого натворил. Может быть, это
Медведь? Нет, это сделал человек. Так поступает только очень дикий человек. Лично мой хозяин бережно относится к природе. Загадывай дальше. Теперь загадка труднее. Вспомни, собака, чей это след? Это бежала Квагга. Квага? А я ее еще ни разу не видел. Сегодня ее имя забыто. И ты никогда не увидишь эту маленькую веселую лошадку. Даже в зоопарке. Почему? Она была очень доверчивой и сама шла навстречу человеку. Но человек бессердечно, только ради забавы, навсегда оборвал ее след на земле. Вот почему сегодня написана Красная книга. А что такое Красная книга? Здесь записаны имена растений, птиц и зверей, следы которых могут вот-вот оборваться. Лучше я напишу свое имя в белой книге. Собака. Вот так. Собака. Мяу. Кошка. Это не кошка. Это вот кто. Пусть твои следы всегда будут в белой книге. И мои тоже. Собака вернулась в пещеру и первым делом проверила, цела ли кость, которую она зарыла. Так. Кость была цела. Но собака бдительно обнюхала всю пещеру. Потом покрутилась немного. Ты ведь знаешь, как это делают все собаки на свете. И задремала.
женщина распустила свои густые волосы, намазала желтой глиной лицо и ладони, взяла серп и вышла в предрассветные сумерки. Это она придумала, это она сотворила. Это она пропела второе в мире колдовство. Господин мой солнце, все живое радуется, когда ты восходишь на небосклоне. Ты далек, но лучи твои на земле. Все тобою устроено так мудро и так красиво. И есть у тебя слуга ветер. Ты выращиваешь цветы, и ветер рассеивает их семена. Ты выкармливаешь животных, и ветер сдувает пыль с трав. Ты согреваешь птиц, и ветер разносит их для меня из своих золотых табунов такого же верного слугу, как ветер. Пусть летит он без крыльев по бескрайним лесам, по высоким горам, по безбрежным просторам. А тем временем там, в диких высоких травах, все дикие животные собрались вместе и слушали отзвук далекого голоса женщины. Дикий конь потянул ноздрями запах свежего сена и сказал: друзья мои и враги мои, я пойду и посмотрю, и расскажу, почему не вернулась дикая собака. Кошка, идем со мной. Не-а, я кошка, хожу сама по себе. Дикий конь гордо тряхнул головой и пошел один. Спасибо тебе, солнце. Перед самым лугом дикий конь, поддавшись страху, решил повернуть назад. Но волшебный запах свежего сена звал его и приманивал. Дикое создание диких лесов, чего ты хочешь? О, враг мой и жена врага моего! Где дикая собака? Ты пришел сюда не ради собаки,
а ради этой ароматной травы. Это правда. Дай мне ее поесть. Дикое создание диких лесов, наклони свою дикую голову и носи то, что я на тебя надену, и ты будешь есть эту чудесную траву 3 в день. Ага, сказала кошка себе в усы. Это очень умная женщина. Но все же она не так умна, как я. О, госпожа моя и жена господина моего, ради этой чудесной травы я буду твоим слугой. Ага, сказала кошка. Это очень глупый конь. Он еще не раз пожалеет об этом. И кошка свободна сама по себе. Пошла среди высокой, густой травы, слушая шелесты, шорохи, вздохи, отзвуки. А женщина взяла коня за уздечку и повела за собой к пещере. Что делает здесь дикий конь? Что делает здесь дикий конь? Его имя теперь не дикий конь, а первый слуга. Он будет переносить нас с края на край земли всегда и всегда и всегда. Садись на него и поезжай. Как мужчина впервые сел на коня. А мужчина не знал, как надо садиться на коня. Ведь никто никогда еще в мире не ездил на коне. Ой, не знаю, не советую. Но мужчина смело, храбро, отважно, бесстрашно, уверенно разбежался. Куда разбежался? Ой, не знаю, не знаю. Хопа! И не первый, никогда еще в мире не объезженный конь подчинился. Так мужчина впервые сел на коня. Далекому горизонту
горизонтом, за горизонтом, за горизонтом. Мы ускакали за 5000 миль от Старого Света. Мустанги! Смотрите, мустанги! Только ветер, могучий Нортес, летит впереди смелых путешественников. Мы первые! Пройдем по бескрайним прериям Америки. Но вновь перед нами расстилается туманный горизонт, горизонт, за который так хочется заглянуть. Что там за горизонтом? Что там за горизонтом? Что там за горизонтом? За горизонтом, за горизонтом. Здесь только песок. Да раскаленное небо. Одинокий всадник чувствует себя здесь затерянной песчинкой. Ни глотка воды. Ни клочка сена. Жаркое дыхание Самума ослепляет отважных путешественников. А мы все равно. Преодолеем безбрежную пустыню Сахару. И опять впереди открывается таинственный горизонт, горизонт, за который так хочется заглянуть. Что там за горизонтом? Что там за горизонтом? Что там за горизонтом? За горизонтом, за горизонтом. Вот это гора. До самого неба. Ее зовут Джомолунгма. 8848 метров над уровнем моря. Да, на такое восхождение Можно отважиться только с верным другом. мы с тобой. Мы с тобой на вершине мира. И вновь на нас надвигается удивительный горизонт, горизонт, за который так хочется заглянуть. Что там за горизонтом? Что там за горизонтом? Что там за горизонтом? За горизонтом, за горизонтом. Я вижу землю. Это же Австралия! Тут живут кенгуру и дикая собака Динго. И снова от нас убегает загадочный горизонт, горизонт, за который так хочется заглянуть. Что там за горизонтом? Что там за горизонтом? Что там за горизонтом? За горизонтом, за горизонтом. Титанические глыбы льда, Трескаются и грохочут. свирепый снежный шквал обрушивает Горы снега. на мужественных исследователей Антарктиды. Мы на краю земли. Здесь еще не ступала нога человека. Вечно нас манит, вечно нас манит, вечно нас манит, неведомый горизонт, неведомый горизонт, неведомый горизонт, за который никто еще не проникал. Впереди неизведанный путь, неизведанный путь. Что там за горизонтом? Что там за горизонтом? Что там за горизонтом? За горизонтом, за горизонтом.
Жалко, что не живая. В сумерках у водопоя все дикие животные собрались вместе и в тревоге гадали, почему не вернулись дикая собака и дикий конь. О, друзья мои и враги мои, я пойду и все посмотрю, и все расскажу. Кошка, идем со мной. Не-а. И дикая корова пошла одна. А тем временем женщина распустила свои густые волосы и намазала белой глиной лицо и ладони. Это она придумала. Это она сотворила. Это она пропела. Третье в мире колдовство. Хозяйка неба луна, светлая во тьме, опускаешь занавес ночи и собираешь животных под покров ветвей. Ты наполняешь сиянием волны и ведешь животных на водопой. Подари же мне кормить, чтобы она питала семью мою. Я укрою ее от врагов, как ты укрываешь стада свои. Пусть молоко ее будет белым, как твои туманы, ароматным, как ночной воздух, будет сладким, как твои цветы. Да. Спасибо тебе, луна.
враг мой и жена врага моего. Куда подевалась дикая собака и дикий конь? М? Ты пришла сюда не ради дикой собаки и дикого коня, а ради этого спокойного жилища. Похоже на то. Дикое создание диких лесов, давай мне 2 раза в день теплое, белое молоко, и ты будешь всегда жить в этом уютном хлеву. Ага, сказала кошка. Это очень умная женщина. Но все же она не так умна, как я. Как корова стала короткорогой. И корове очень понравилось ее новое жилище, где не нужно теперь ни от кого защищаться. И корова загнула клинки рогов, чтобы они не мешали ей входить в хлев. Так корова стала короткорогой. Хозяйка моя и жена хозяина моего, ради этого спокойного жилища я буду каждый день давать тебе свое молоко. Ага, сказала кошка. Это очень глупая корова. Она еще не раз пожалеет об этом. По-моему, правильно идем. Ищи, друг, ищи. Где? Что здесь делает дикая корова? Что здесь делает дикая корова? Что? Что делает здесь дикая корова? Ее имя теперь не дикая корова, а первая кормилица, потому что она будет давать нам белое парное молоко. А я буду ухаживать за ней всегда, и всегда, и всегда. На следующий день никто из диких животных не двинулся к пещере. И кошка пошла туда сама по себе. И на лугу она увидела чудесную картину. И, глядя на жующую корову и на теплое парное молоко, кошка пустилась в сладостные размышления. Интересно узнать, из чего получается белое молоко. М? Наверное, из маленьких птиц.
птичек, которые так беспечно кружатся на этом лугу. Между прочим, совсем рядом со мной. Красные кардиналы, оранжевые ткачики, желтые канарейки, зеленые попугайчики, голубые и небесные сильфы, синие султанки. И если добавить фиолетовых колибри, может быть, из этого получится белое молоко. Нет, этого я не ем. Ну, конечно. Конечно, я просто случайно ошиблась. Скорее всего, белое молоко получается из бабочек, которые так беззаботно порхают на этом лугу. Между прочим, совсем перед моим носом. Красные огнянки, оранжевые данаиды, желтые лимонницы, зеленые зефиры, голубые голубянки, синие улисы. И обязательно к этому надо добавить фиолетовых павлиноглазок. Может быть, из этого получится белое молоко. Лично я этого не ем. Ну, конечно. Конечно, я просто случайно ошиблась. Белое молоко, несомненно. Хотя для меня и странно все это. Получается из цветов, красных маков, оранжевых купальниц, желтого зверобоя, зеленой травы, голубого цикория, синих васильков. И, конечно, к ним надо добавить фиолетовую аквилегию, чтобы получилось белое молоко. Да, это так. А ты случайно не знаешь, из чего получается белый цвет? Если к красной полоске прибавить оранжевую, а к ней желтую, а потом зеленую, голубую, синюю и обязательно непременно фиолетовую, то получится... Радуга. А если ее покружить? Странное дело. Из такой разноцветной радуги действительно получился совершенно... Белый цвет. А если к красной полоске зари мы прибавим оранжевую пустыню, желтую саванну, зеленые леса, голубые реки,
синие льды и фиолетовый океан, то получится Весь белый свет. кошка пошла вслед за молоком к пещере, потому что она решила заключить с женщиной свой договор. Какой договор? Об этом я расскажу тебе в следующий раз.